17 лет мои мечты ломались словно крекеры. Я был задроченным мальчуганом в очках и с брекетами. Бухло и трава не для меня, мне нужно агрессия. Грамм 200 адреналину мне 200. Тогда в детстве я в каждое разверстие отверстие хотел ставить тот час хер свой драть зверски. Но при всем избытке тестостерона девчонки доставались всем другим вместо Мирона. А мне на тот момент уже элементарно обрыдли порно открытки про любовь японок. Парнокопытным моя энергия искала выход из головы, когда я шел мимо ларька и там играли хип-хоп, я завис на нем. Было тяжелое детство, зато если теперь вы против меня, то пиздец вам.